Текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. Прошедшая неделя характеризуется увеличением количества случаев по сравнению с предыдущей. Всего за сутки у нас было зарегистрировано 115 новых случаев, в том числе в городе Якутске 62 случая, в Мирнинском районе 13, в Алданском Нижнегринском районе по 6, в Ленском 5, в Усть-Алданском 4. По 2 случая зарегистрировано в Амгинском, Вилюйском, Сунтарском, 3 случая в Горном Татинском 2. Верхоянский, Оленёкский, Тампонский, Усть-Майских, Галасский и Чурапчинский по 1 случаю. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, все, кто определен в качестве заболевших и имеет положительный тест, находится у нас на лечении либо в стационарах, либо в амбулаториях, на амбулаторном лечении в больницах, как центральных районных больниц, так и в городе Якутске, в тех учреждениях, которые оказывают данные медицинские услуги. Необходимо обратить внимание, что увеличение количества случаев за неделю прежде всего связано с окончанием первого этапа отпусков на территории республики. В связи с этим обращаем внимание на обязательное соблюдение требований указов главы Республики Саха-Якутия, связанные с необходимостью по окончанию отпуска сдачи анализа ПЦР, преимущество вакцинирования перед выходом на работу тех отраслей, которые не включены в постановление главного санитарного врача, обязательное вакцинирование для тех при выходе на работу, кто, соответственно, относится к категории лиц, для которых вакцинация является обязательным. И, конечно же, соблюдение сразу после приезда режима самоизоляции. Данные меры помогут предотвратить возможность распространения инфекции именно очагового, группового характера у нас на территории Республики Саха-Якутия. Конечно, хотелось бы рекомендовать гражданам, которые возвращаются с отпусков, передвигаются, избегать некоторое количество времени больших семейных, возможно, корпоративных, групповых мероприятий для того, чтобы не стать в той или иной мере самим угрозой или просто не заразиться от того, кто может находиться в большой группе. Продолжается вакцинация на территории Республики Саха-Якутия. На территории республики во всех сегодня поликлиниках, как города Якутска, так и республики, центральных районных больницах, есть, соответственно, вакцина 2 видов, вакцина «Спутник» и «Эпивак Корона», которая предлагается нашим гражданам. По части муниципальных образований, где-то в небольших муниципальных образованиях, там, где есть желание поставить, например, «Спутник» или «Эпивак», ведется запись при их отсутствии. Поступило у нас на настоящий момент 278 387 доз. Доз вакцины от новой коронавирусной инфекции использовано 93% от поступившей вакцины. Все соответствующие заявки на вакцину по графикам Министерства здравоохранения направлены республикой, соответственно, главой республики, председателем правительства, оперативным штабом. Необходимо обратить внимание, что при производстве партий для республики по договорам, которые заключил Минздрав Российской Федерации, наше Министерство транспорта совместно с авиакомпаниями достаточно четко отрабатывает о поставке вакцины в город Якутск, затем ее маркировки здесь, в Саха-фармации, и распределением по районам республики для последующего маркирования и для того, чтобы была она развезена по соответствующим непосредственно, медицинским организациям и была доступной для граждан. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, еще раз обращаем ваше внимание на то, что при привозе детей, все в обязательном порядке дети в районах, во время отпусков должны быть поставлены на учет и будут находиться под вниманием медицинских работников. И призываем вас на наши вакцинальные участки для того, чтобы пройти вакцинацию. Спасибо. Это был брифинг оперативного штаба по эпидобстановке, а мы идем далее. Продолжает наш эфир выпуск новостей в студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Коротко о темах выпуска. В Тампонском районе ведутся поиски пропавшего ребенка. Завершены работы на 4 участках трассы А-360 Лена, расположенных в Алданском районе Якутии.